Вітаю, панове, з вами Роман Біземігрант і пише мені чоловік, якого кинули на гроші. Схема стандартна, стара, заїжджена, Значить, обіцяють працевлаштування в Німеччині, беруть за це передоплату 2400 євро. Тільки гроші отримую, то зв'язок вже потім не виходять, не виходять, трубку не піднімають. Він мені показав групу, на якій він знайшов цю вакансію. Контакти там є і просить. Щось з цим зробити, ну що я можу з цим зробити, крім того, що можу розповісти просто і попередити інших людей, щоб не велися на цю інформацію. Тут він також у цій групі зв'язувався з іншими відписниками, тобто з іншими людьми, яких теж кинуло. Каже, що трьох чоловік він точно вже знає. Тут мені відправив контакти цих людей, можу перезвонити до них, теж запитати, чи дійсно це так було, чи ні. Відправив переписку мені з ними. О, тут пише. Привіт. Я йому з другом теж 200 євро відправив. Інші пише, що теж хотів уже купувати квиток на автобус їхати до нього. От. Ну, переписка є, номери телефонів є. Зараз спробуємо зателефонувати до того мошенника. І... Ну, просто запитати. Просто запитаємо. Що по роботі, які умови і тому подібне. Зайнято. Так. Значить занято. Ну, камеру відключу. Як перетелефоную, з'явиться на зв'язку. Продовжимо далі розмову. Ось він мені телефонує. побольше на картинку героя алло здравствуйте, вы мне набирали а, да здравствуйте по поводу работы э, э, там какая у вас работа там в Германии э, упаковщик да, там я видел уже да да да, в какой стране вы находитесь? в Украине а у вас польская виза есть? да рабочая на 180 хорошо мест. хорошо, значит смотрите вы можете въехать в Германию по польской рабочей визе, уже на месте вам будет оформлена немецкая рабочая виза. Значит, оформление происходит таким образом. Вы мне присылаете данные вашего заграничного паспорта. Я про работорадев. В течение 4-5 рабочих дней вы получаете приглашение на работу. С этим приглашением вы уже можете выезжать в Германию по польской визе, и на месте вам будет оформлена немецкая рабочая виза. Я вас встречаю в Берлине. Кто Берлин вы доверяете самостоятельно, я вас встречаю в Берлине сопровождая вас до Фленсбурга, вас селят в общежитие, в течение там, двух дней вы проходите стажировку и приступаете уже к работе. Заплата 1700 евро, питание плюс общежитие оплачивается фирмой. Хорошо, а как, то есть документы вам сразу сейчас, сейчас да, отправить? только пока что только лишь заграничный паспорт напишите мне где вы находитесь точно я вам пришлю все реквизиты для оплаты всех документов оформления документов и также адрес могу прислать вам банка где вы можете это все оплатить в украине да банк в украине да а, то есть в каком городе вы находитесь Луцк. да у вас будет там отделение где вы можете внести оплату за вакансию а не за вакансию 5 -5? а за оформление документов а это как официально все, да, получается? Да, работа легальная, официальная, да. Хорошо, а сколько нужно будет оплатить? 200 евро за оформление документов. Да. А, то есть вы оплачиваете в течение 4-5 рабочих дней, максимум 5 рабочих дней, вы уже получаете приглашение на работу. И можете выезжать по польской визе. Вам, как бы у вас есть, если у вас есть польская виза, вам вот даже быстрее все получится устроиться на работу, если бы у вас не было. Ну, слушайте, но это же получается я оплачу. А оплачивать я буду на какой банк? На украинский или на немецкий? Вы оплачиваете на польский банк, там сейчас находится человек, который занимается документами, он вам в течение 5 дней уже присылает приглашение на работу. Uh -huh. То есть это по сути дела как бы приглашение, оплачиваю за приглашение, да? Или как? Да, и, кстати, тоже за страховку. Уже страховка тоже входит в эти деньги, входит. У меня же есть страховка там, я сделал визу, у меня есть страховка есть, и все. Просто я хочу понять, как, блин, за, за какие документы там я плачу, за какой, за, это за контракт будет э, немецкий или как? Также за визу и за приглашение на работу, вот. Фу, так я уже что-то запутался. Вы оплачиваете 200 евро сейчас за визу и за приглашение на работу, вот. За визу немецкую. Да, уже по приезду вам будет оформлена именно компания. А какая это виза Фьерной? будет? Немецкая рабочая на полгода, первый раз открывается на полгода, второй раз можете оформить на год. Но, насколько я знаю, что немецкую визу нельзя открыть в Германии, нужно открывать здесь, в немецкой. Почему проходит? нельзя? Если у вас есть приглашение, вы можете просто въехать по польской визе, а уже на месте будет оформлена немецкая виза, чтобы вы там находились легально. А разве украинцам открывают визы? Мне говорили, да? вот я спрашивал, что только они инженерам открывают. Открывают и украинцам, без неважно, даже если без образования открывают. Ха. Ну, это, конечно, интересно, но просто от вас и первый раз слышу. Можно еще какие-то подробности? Можете в позвонить в посольство, уточнить, без проблем. А что спрашиваете? Вы на телефонах посольства можете узнать в интернете. А что у них спрашивать? Спрашивайте, могу ли я открывать по рабочей визе визу, именно в, в, в Германии немецкую рабочую визу по приглашению. Ну это понятно, они же скажут, конечно, подавайте документы, но просто по факту виза же немецкие там не открывают. Это. Почему не открывают? Я вам могу открывать визу, если вы приезжаете по польской визе, вы не имеете права работать по польской визе, поэтому вам открывают на. После приглашения немецкую рабочую. Слушайте, а можно вот так вот у вас там в Польше говорить о человек, чтобы я приехал к нему и там а на месте с ним пообщался и там уже по, по факту там оплатил деньги за. Вы владеете немецким языком? Не, ну вы же говорите, что в Польше на польский банк выплачивают и человек в Польше находится. Можно но это сказать? не значит, что он говорит по русски или по польски. Ну мы, мы вдвоем, и мой товарищ знает немецкий язык, в принципе, так как бы разговорный. Ну, тогда без проблем, тогда вы можете напрямую поехать к кого-то да, и оформлять все документы самостоятельно тогда. А куда нужно ехать? Ну, он сейчас в данный момент находится в Щецине. В Щецине, да? Да, это уже север, север Польши. А когда это можно к нему ехать? Да, куда вот авто можете выезжать. Угу. А какой-то адрес Боже, мне если... сбросить там или как контакт, как с ним связаться? Могу сбросить адрес, да. Ну просто поймите же, просто так вот отправить деньги и ничего там, оформления документов. Ну, не понимаю, потому что люди отправляют, как бы и работают, очень что ну, сейчас такой мир, знаете, что ну, тяжело людям верить, нужно Проще было бы, если прямо там на месте встретиться с ним, пообщаться, вот, и там за оформление документа уже все. А это... как вы будете общаться? По переводчику? Нет, ну меня товарищ знает, он там был в Германии, он как разговорный язык немецкий, он знает, там без проблем договориться uh -huh. с ним. То есть писать он, понятно, не умеет на немецком, а разговорный там, без проблем договориться. Я понял. Так что, как, как, как мне дальше? Вот я могу, ну и завтра я не могу выехать, но там послезавтра я уже, в принципе, готов. Ну, он будет примерно до, скажем, где-то до 16 числа в Варшаве, там не Варшаве, в Щецине, вот. Это он как набирает людей, да, на завод там? Он приезжает, он приехал, у него там дела свои, я этого не касаюсь. Ну хорошо, можно, да, с ним пообщаться? договориться а, ну, или без вы... Проблемы, его номер телефона uh -huh. угу. правьте пожалуйста uh -huh. хорошо тогда сейчас правлю тогда без проблем окей okay. жду тогда спасибо тогда, до свидания, до свидания. Так, ну что я могу сказать? Ну, говорил, наговорил, наговорил кучу всего. Гроши отправил в банк э, за Скоріше за все, що це за інформаційні послуги, аби тільки відправив їм гроші, можливо, там навіть і випишуть якісь папери документи. Ну не знаю, якщо зараз він відправить мені якийсь контакт, буде продовження історії, то я знову включу камеру і зніму для вас. Ну а якщо ні, ну, залишається так, як є. Зрозуміло там, кидалово, не кидалово з розмовою. Ну, люди говорять, каже чоловік, що кинув, відправив гроші йому і все. Ось так, висновки робіть самі, можете самі телефонувати. Я в описі під відео залишу посилання на групу цю на вакансію. так що вирішуйте самі. От. Але е, я б, наприклад, не платив би наперед гроші, не відправляв би ніяких авансів. От а, по факту приїхав би на місце, поспілкувався би з цим німцем, якщо він набирає дійсно людей. Хоча це теж не гарантує, що він на місці вам розкаже, що вас там чекають. Ви там їдете, от він оформив якісь документи, якусь там анкету, заяву заповнив. От що воно вам дасть. Навіть якщо ви отримаєте контакт, контракт від вашого прямого роботодавця в Німеччині, це ще не означає, що ви вже отримали візу. Тому що ми знаємо, що Німеччина на звичайній роботничій спеціальності вона візи не відкриває тільки високоліфованим працівників, інженери, професора, лікарі і тому подібне. Ось так ось на канал підписуйтесь, далі буде більше цікавих історій, дзвінків. И информации по эмиграции. Норман без эмигрант. Чус. Здравствуйте. Я слушаю. Да, да. Я с вами общался, вы мне обещали номер телефона человека в Польше сбросить, чтобы с ним связаться. А, да, секунду тогда сейчас сброшу. Угу. Спасибо, жду. Хм. Скину номер телефона. Бачимо, що ж він нам дійсно дасть, якщо ми не знаємо німецької мови, яким будемо з ним спілкуватися. <гум> Пішло пів години, ніяких мені контактів цей чоловік не відправив. Зараз я йому зателефоную, нагадаю. Не хоче віддавати номер зв'язної людини в Німеччині? Ну то це і зрозуміло.